Добрый день, друзья! Сегодня покажу, как включить и выключить, как настраивать запуск по будильнику или в установленное время, как правильно называется, Alligator A9. Значит, для того, чтобы включить определенное время, нужно настроить сначала в самом брелке, а потом уже активировать эту функцию. Давайте покажу сейчас, как это делается. То есть кнопка F длительным удержанием заходите в режим настроек часов. Сначала часы настраиваются, минуты. Это будильник, встроенный в самом брелке. И вот этот режим настройка времени запуска по будильнику. Например, 7 часов. Ровно поставим. Можно ничего не трогать. Если ничего не трогать, просто выйдет из этого режима. Значит, включается запуск по будильнику. Сейчас покажу как. Удерживайте кнопку F и первая и четвертая кнопка. При удержанной кнопке F первая и четвертая нужно нажать. Давайте нажимаем кнопку F длительно и нажимаем первую и четвертую кнопки. Вот, показало, что 7 часов и значок будильника. Теперь машину можно поставить, и автомобиль заведется у вас в 7 часов. Этот режим можно также выключить с брелка как в охране, так и без охраны. Вот. То есть сделал без охраны. Сейчас охрана снята, охрана включена. То есть этот режим всегда включен. Выключить его можно точно так же в охране. То есть если машина в охране стоит, видите, точно так же нажимаете F и потом первая и четвертая кнопки. Давайте удерживаем F, нажали, и первая и четвертая кнопки. Значок будильника часов потух, все, машина не будет запускаться. А если включить снова, F и первая и четвертая. Семь часов, это 7 часов показало, что машина запустится к 7 часам. Еще раз выключение F. F удерживаем, первая и четвертая. Все, так включается и настраивается запуск по будильнику Alligator A9.